Уважаемые друзья, приветствую вас. Мы находимся в испытательном модуле завода Добросталь, где сейчас установлена и производится пробная топка банной печи камин Елизавета. Это единственная печь в своем классе, представленная на рынке банного оборудования. Отличительной особенностью конструкции является стекло диагональю 58 сантиметров и наличие полноценной большой закрытой каменки внутри печи. Печь пользуется большой популярностью, и мы стали получать обратную связь с пользователями печи, где нам указывают на то, что стекло слишком быстро покрывается сажей. По этому случаю мы проводим пробную топку и хотим обратить настоящих и будущих пользователей этой печи на следующие эксплуатационные ограничения. Сейчас я перемещусь сбоку и покажу вам, что печь состоит из топки и из топочного короба. Топочный короб огражден шторкой. Так вот, располагать дрова в топочном коробе категорически нельзя. То есть они должны располагаться непосредственно в топке. Во-первых, топочный короб не предназначен для этого, его толщины будет недостаточно. То есть, располагая дрова в топочном коробе, это будет являться нарушением правил, и слишком быстро топочный короб может прогореть. И вторая причина: располагая дрова в топочном коробе, влажные дрова, пламя бьет об стекло, и таким образом оно покрывается сажей. То есть первым исключением должно быть правило, что дрова ни в коем случае не должны располагаться в топочном коробе. Второе. Мы произвели определенную технологию растопки этого камина. И как вы можете наблюдать, идет уже третий час топки, стекло у нас абсолютно практически остается чисто. Что мы сделали? Мы подготовили вот такие мелкие сухие щепки. Ими была произведена первичная топка. Потом туда положили мелкие 2-3 полежка, и только после этого мы уже стали туда подкладывать полноценные большие поленья, которые не совсем сухие. Соблюдая вот эти две вещи, стекло будет оставаться у вас какое-то время чистым. Но несмотря на это, все равно потребуется его обслуживание. В зависимости от сухости ваших дров, с периодичностью после 4, может быть 8-10 топок, его необходимо будет протирать ветошью, когда печь остыла, холодным, и можно применять чистящие средства, не содержащие абразивной крошки. На этом все, друзья. Вот такая красота может быть у вас. Всем хорошего настроения. Всем пока.